привет, это Игорь Одарюк, и сегодня речь пойдет про... Fuji Gen Mighty Jazz с датчиками Seymour Duncan. Смотрите, какой красавец, еще и японец, но это вообще, конечно. Хамбакер только чего стоит, а этот массивный бридж, ох. Чувствую, что по звуку здесь тоже будет все очень нарядно. Так... Made in Japan, заветная, конечно же. Подпишись на мой канал, если ты этого еще не сделал. Твоя подписка помогает регулярно выходить видео на этом канале. Сегодняшний обзор будет не совсем стандартным. Я опущу все детали по поводу дерева и прочих аспектов. Эту информацию вы сможете найти в описании под этим видео на сайте Jam.ua. С этого видео я хотел бы начать свой новый плейлист, который будет называться House Sounds. В этом плейлисте вы сможете найти инструменты, к которым у меня есть доступ, а именно Warwick, FGN, он же Fuji Gen, Cort, Yamaha, Sadowski, конечно же. Подписывайся на мой Instagram и Facebook. Ну, давайте послушаем, что он вообще может. Oh.